Мы, к сожалению, проводим с вами времени немало все в сети, порой не отрывая глаз своих от монитора или дисплея телефона, и забываем мы порой про свои, пускай наивные, порой, пускай и детские мечты. Когда детьми мы были с вами, обходили без компьютера, смартфона, когда мечта своих летать могли в легком облаках, и управлять могли бы парусником, как рыб, который плыл к своей соли. В то время мы не заостряли все внимание на каких-то там житейских, если можно сказать, проблемах или прочих мелочах. Запоминали мы прочтенные стихи, рассказы, а не от своих аккаунтов в соцсетях пароли. Ценили дружбу, все тогда мы настоящую любовь. Не виртуальные чувства, не лайки мы тогда ценили. Давайте будем с вами все мечтать, любить и жить в реальном, а не виртуальном мире вновь. Почти ослеп, свет, красок на свете нет, есть только белый цвет. Город твой, словно корабль, льдами захвачен. Я знаю один секрет, снег скоро сойдет на нет, у снега короткий век. Город твой, словно корабль, поплывет по весенней воде. Но я не могу понять, кто дарит нам столько тепла, чтобы растаял снег. 100 долгих дней снег был сильнее, исчез без следа, лишь запять. Tell